Всех приветствую у меня на канале. Что у нас сегодня? Прохладненько. Так, приехала машинка. Джип Renegade с проблемой пропуска зажигания и шум какого-то из роликов. Приводного ремня. Буду вычислять, какой ролик шумит. Ну и выяснять причину пропуска зажигания. Всем приятного просмотра. Так, приступаю к диагностике. Для диагностики катушек мне понадобится тестер катушек, разрядник, провода. Для диагностики цилиндров буду использовать эндоскоп. И для поиска подгулявшего ролика буду использовать стетоскоп. Так, откручиваю крышку. Спрятали болтик. Незаметное место. Можно, снимая крышку, не забыть открутить его и выломать ухо. Так, помечаю катушки. Прежде чем эндоскопом лезть в цилиндры, нужно дать двигателю остыть, так как камера эндоскопа от перегрева может, а скорее всего, сгореть. Также помечаю свечки. Цвет у свечей плюс-минус неплохой, рыженький. Так, беру эндоскоп, хочу позаглядывать еще в цилиндры. Так, поехали. Есть небольшой нагар. Как там чувствуют себя клапана.
скорее всего, что льют некачественное топливо. Так, по первому цилиндру все хорошо. Второй цилиндр. Так, второй у нас почти ВМТ. Смотрим четвертый. Он тоже нагарчик. Поршень в порядке. Хон отслеживается. Смотрим клапана. Клапана тоже в порядке. Так, второй цилиндр. Опустил НМТ. Тоже поршень нагарчик. Так, есть какие-то беленькие капельки крапления. По клапанам. Есть нагарчик. В целом вроде все нормально. Вот белые вкрапления, может быть, порошок катализатора. Катализатор сыпется и подсасывает. Так, третий цилиндр. Тоже вон есть какие-то беленькое. Что это? Что-то непонятно. По-хорошему я бы посоветовал посмотреть на состояние кат-коллектора. Так, клапанцы третьего цилиндра. Есть нагар. Хон нормальный, задиров нет, как и по остальным цилиндрам. Так, эндоскопию прошел. Подключаюсь к тестерам катушек. Такой сделал себе
разрядник самодельный, свеча, трубка, болт подпаялся к гайке. Ну все, масса проходит сюда, высокий ток проходит сюда. Так. На камеру искры, конечно, не видно, но слышно, я думаю. Увеличиваю зазор. Вот, зазор 1,5 сантиметра. И слышно пропуски. Искра бьет нестабильно, пропускает, потрескивает в этой области, прошита катушка, сама себя пробивает. При давлении в цилиндрах будут пропуски зажигания. Так, с этой катушкой все ясно. Эта катушка у нас 4-го цилиндра под замену. Катушка 3-го цилиндра, подключаемся. Так, искра бьет нормально, на маленьком зазоре. Увеличиваю зазор. Тоже 1,5 сантиметра, как-то идут пропуски. Тоже, скорее всего, что под замену. Катушка 3-го цилиндра. Так, катушка 2-го цилиндра. Катушка 2-го цилиндра тоже как-то теряет искру. К вопросам. Скорее всего, что тоже под замену. При диагностике ауталом мисфайр, пропуски воспламенения периодически в разных цилиндрах проявлялись. То появятся, то пропадут. Ну, чуть лучше первая, но тоже свыше 1,5 сантиметра и начинает пропускать. Хорошая работа, когда искра бьет в 2 сантиметра. Так. Буду связываться с владельцем автомобиля, обсуждать приобретение новых катушек зажигания.
Так, явно слышен звук испорченного ролика. Гудит. Беру статоскоп и слушаю. Нижний обводной ролик. Работает тихо. Подшипник компрессора кондиционера. Тоже тихо. Компрессор. Ой, генератор. Тоже тихо. Натяжной ролик. О, страшно шумит. Сейчас попробую передать. Так, посоветовавшись с владельцем автомобиля, были куплены 4 катушки зажигания, комплект свечей, и диагностика показала натяжной ролик. Статоскопом послушал все ролики, и оказалось, что шумит именно ролик натяжения приводного ремня. Итак, свечи я уже выкрутил. Вкручиваю новые свечи. Densa Iridium. Так, для сравнения хочу проверить искру на новой катушке зажигания. Так, это у нас Hella. Так, подключился новой катушкой. Проверяем. Тут искра валит. Дай бог, на камеру может не видно. Ну так постараюсь вам показать. Увеличиваю зазор. Полтора сантиметра. Искра валит, что сумасшедший. 2 сантиметра. 2 сантиметра. Валит, что бешеное. Три сантиметра. Ну, в общем, результат налицо. Без пропусков, искра сумасшедшая. Валит как надо. Даже, блин, меня побило током. Вот. Так, устанавливаю на место.
из-за плохих катушек зажигания будут пропуски по воспламенению. Из-за этого будет гореть кат-коллектор. Так что за этим вопросом нужно очень сильно следить. А кат-коллектор, порошок будет залетать в цилиндры и съедать абразивом своим хон, ну, убивать, короче, двигатель. Не забываем про болтик. Странное решение. Крышку прикрутить на один болт и на 3 защелки. Посмотрим пропуски. Так, это у нас Jeep Renegade 2016 года выпуска. Двигатель 2.4. Так, заходим в блок управления двигателя. Функция отслеживания пропуска зажигания. Заводим двигателя. Так, пока пропусков зажигания не отслеживается. По нолям. Ну и слышно, двигатель работает ровно, устойчиво. Сейчас немного прогреется. Протестирую на разных оборотах. Так, откликается на педаль газа хорошо. Остались ошибки по ходовым огням и по заслонке рециркуляции. Был приобретен ролик натяжителя. Буду менять. Так, ключ на 16. Для начала нужно скинуть ремень приводной. Теперь отпускаю болт. Болт здесь с левой резьбой. Отлично. Так, болт открутил.
установил ролик. Так, все, закончил с джипом. Ролик поменял, второй смазал, проверил все остальное, все в порядке, ничего не шумит. Так, пропусков нет, ошибки удалил, остались только по ходовым огням, я так понимаю, переделывали, наверное, с американца под европейца, и фонари без ходовых огней. Ну и по заслонке рециркуляции ошибка, что-то там с актуатором, надо лезть искать. Буду общаться с владельцем, если будет желание у него, могу посмотреть. Все, джип готов. И к концу дня у нас солнышко вышло, жара, можно сказать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Мастер на все руки. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пока-пока. Тест-драйв. Поехали. Громкий какой-то. Звукоизоляция двигателя вообще нет. Высокий, бордюрчик прошел легко. Поскрипывает местами. Ну такое. Резвенький и мягенький. Идет по ямкам капитально вообще. Зеркала большие, но беспонтовые, ни хрена в них не видно. Как-то приближает все такое. Вот так вот гудит.
Так, погазовал, прогазовал. Пропусков зажигания не обнаружено.